Уважаемые коллеги, представляю, значит, слово следующему докладчику. Это Игорь Николаевич Мочалов, исследователь и краевед из Санкт-Петербурга, который вместе с Николаем Валерьевичем Субботиным должен был освещать вопрос о северных экспедициях немцев. Его доклад называется «Кольский перекресток». Здравствуйте. Хочу немножко рассказать, с чего все, собственно, началось. Да, и хотел бы представить тему своего доклада. Не совсем это Кольский перекресток, это Кольские дороги. Кольский перекресток – это рабочее название, скажем так, того места, изучением которого я занимаюсь уже на протяжении где-то около 15 лет. Место очень странное, место очень интересное. Давайте по порядку. Значит, заниматься я этим стал, как я уже сказал, 15 лет тому назад, как любитель. То есть я постоянно натыкался на множество странных вещей, объяснение которым ни я, ни мои друзья, ни те, люди, к которым я обращался, я не мог дать. Давайте, опять же, по порядку. Извините, я волнуюсь, я не имею никакого опыта публичных выступлений, поэтому будьте, пожалуйста, снисходительны. Дороги, потому что это те объекты, которые можно всегда приехать, посмотреть, потрогать, пощупать и увидеть. То есть никакой абсолютной мистики и ничего такого. Значит, дороги необычные. Значит, когда я, во-первых, предисловие, на Кольском полуострове, в северо-западной части, это, значит, район между рекой Титовка и река Западная Лица, назовем его Муста-Тундре и, скажем так, остров Могильный. Значит, я на протяжении 15 лет обнаружил, значит, достаточно большое количество очень странных дорог. Рабочее название, скажем так, оно по похожести. Я дал им, значит, римские дороги, и тут у меня непосредственно возник вопрос: кто, когда, зачем и почему. Давайте перейдем к фотографиям. Дороги. Нет, дороги. Чтобы вы видели, значит, во-первых, повторяю, дорог этих очень много. Я, скажем так, не побоюсь назвать количество порядка 1000 штук. Они разной протяженности, разных размеров, но, что самое интересное, построены по двум примерно одинаковым технологиям. Одна из дорог, давайте следующую фотку, там будет все. Вот как это выглядит. Смотрите, что интересно. Все дороги имеют под собой, скажем так, некую такую строительную подушку. Она, значит, почему две технологии? Это либо мозаичная подушка, то есть гранит, без непосредственно использования цемента, бетона, просто как будто человек сидел и непосредственно складывал тетрис. Неспешно, так, хорошо, спасибо. Давайте дальше. Вот как выглядит непосредственно боковая часть, самого, скажем так, основания этой дороги. Дальше. Это кладка дороги. Вот так она выглядит сейчас. Это фото буквально прошлого лета. Повторяю, дороги разные. Это не одна и та же. Дальше. Вот, собственно, как это выглядит сбоку. Дальше. Это вид также. Дальше. Да, кстати, что самое интересное, значит, некоторые дороги имеют, я даже не понимаю, какой, собственно, транспорт мог по ним передвигаться, потому что угол уклона этих дорог настолько крут, что, в принципе, при любой непогоде, то есть мы ездили, скажем так, на хорошо упакованном УАЗе с цепями и с блокировками, но, скажем так, скользили здорово. То есть некоторые наши перемещения были на грани, скажем так, фола. Дальше. Еще одна дорога. Дальше. Такие тоже существуют. Причем, значит, таких насыпей
они не только, значит, связаны с дорогами, на перекрестке, значит, есть озеро такое достаточно интересное, о котором я, скажем так, расскажу когда-нибудь попозже, потому что это целый отдельный доклад. Там зачем-то, то ли немцы, то ли до них, пересыпали полностью все озеро, причем глубина от левого, скажем так, его края до правого может составлять сразу где-то метров 20-30. Дальше. Вот, да, как выглядят мосты. Значит, вот так вот непосредственно выглядят мосты, переправы, соответственно, все деревянные основания сгнили, но вы, как вы видите, все очень капитально, очень, скажем так, мощно, и такое ощущение, что действительно на века. Дальше. Вырубленные в скале дороги, которые часто встречаются, значит, то ли немцы, то ли кто-то до них, ну, соответственно, потом немцы, они очень любили, скажем так, базировать свои опорники на господствующих высотах, которых тоже очень много, и многие из которых я нашел лично, о которых нет ни упоминаний, ни, скажем так, в исторических документах и так далее и тому подобное. Дальше. Ну вот, переправа через озеро. Дальше. Это, да, вот еще важный момент. На этой фотографии, значит, показана старая Лавастарская дорога, которую, значит, по официальным источникам якобы построили немцы. Ну, протяженность этой дороги порядка, значит, 150 километров. Она идет от Печенги, от Петсама, который, значит, на тот момент являлся финской территорией, и заканчивается где-то, ну, я, например, концовку я нашел в Верхнетуломском поселке, это уже ближе к югу Кольского полуострова, но, скажем так, по некоторым данным, она идет глубоко куда-то в Карелию и так далее и тому подобное. То есть, значит, опять же, по официальным источникам, эту дорогу построили немцы для чего-то там, непонятно для чего, но, в общем, немцы и немцы. Это не так. Значит, будучи несколько лет тому назад, значит, в Крещенском монастыре, мне удалось обнаружить карту. Карта это есть тоже на фотографии. На этой карте, карта, значит, начала 19 века. На этой карте прекрасно нарисована эта дорога. То есть она существовала гораздо раньше. Причем, что самое интересное, я не обращал на это внимания, карта почему-то оказалась Меркатор. То есть я привык к тому, что, скажем так, Меркатор это, собственно, вот этот вот кружок и так далее и тому подобное, Гиперборея. И такая, оказывается, он рисовал еще и очень подробные карты, причем почему-то Кольского полуострова. Дальше. Ну вот, опять, как бы подтверждение моим словам. Дальше. Вот так это все выглядит. Дальше. Это другая дорога, это, значит, ее тоже называют немецкой, ну, потому что ей очень часто пользовались и очень усиленно пользовались немцы, или не пользовались, опять же, вопрос. Значит, она идет к одному очень странному опорному пункту, который называется Обергов. Я уже, скажем так, в одной из передач рассказывал о этом опорнике. Интересен этот опорник тем, что он весь находится под землей. И каких он размеров на самом деле, я пока даже боюсь предполагать. Внушительных, очень внушительных. Дальше. Ну вот, как я вам и говорил, да, вот вы видите перепад высот, это брошенный ныне поселок Старая Титовка, это, собственно, путь на Обергов. То есть вот, это вот, собственно, та самая дорога. Дальше поэтому. Еще один мост, совсем другой. Значит, тут очень хорошо видно, что непосредственно немцы пытались надстроить, скажем так, то ли доделать, то ли продолжить. Кстати, опять же, забегая вперед, я хочу сказать, что у меня вообще возникло ощущение, что немцы приходили на готовые объекты и просто их, скажем так, адаптировали под себя, потому что, столько несуразностей, сколько я там видел, скажем так, и в одном конкретно взятом месте нет, наверное, нигде. То есть вот тут четко видно, значит, бетонная такая, как вставка на железных, и опять же, вот это наша любимая мозаичная, значит, технология. Дальше. Все, то есть, посмотрите, да, как это все капитально, то есть, насколько утрамбован верхний слой, что он практически по качеству не яв. Да, еще один очень интересный момент, который я обнаружил.
все дороги, которые, скажем так, ну, будем классифицировать пока как немецкие, ну, или условно древние, они не зарастают. Вот взять любую советскую дорогу, там, 50-х, 40-х, 30-х, 60-х годов, вот, которую строили вояки, будь то бетонка, не бетонка, проходит 20-30 лет, она зарастает наглухо вообще, при той скудости природы, ну вот нет, и все, эти дороги не зарастают вообще. Дальше. Ну вот, еще одна дорога, ее протяженность, дальше. Вот вид сбоку, собственно. Да, еще, значит, такой тоже интересный момент. Не все дороги куда-то ведут. Есть дороги из ниоткуда в никуда, то есть вот непосредственно идешь по сопкам, и где-то наверху бах, кусок дороги, причем этот кусок дороги упирается, вот просто глупо упирается в сопку и на этом заканчивается. Все исследования, там, ну, вся разведка и так далее и тому подобное не приводит ни к чему. Вот она есть, и вот ее нет. Вот. И причем и не должно быть ее там. Ну вот она есть. Дальше. Ну вот тоже, да, это вид сбоку, вот непосредственно озеро, очень приличные глубины, но вот зачем-то нужно было это все дело насыпать. Дальше. Ну это пытаемся переехать. Вот. Да, вот, кстати, из вот таких вот моментов, вот как раз вот дорога из разряда из ниоткуда в никуда. Вот определенный кусок, вот она, допустим, там куда-то еще метров 300, и все, нету ее. Вот. И следа, и ничего. Как будто вот она попадает то ли в какое-то другое измерение, то ли, ну не знаю. Дальше. Ну вот, тоже фотографии с нашей экспедиции. Ну и, значит, вот, тут дальше давайте. Вот, значит, второй вариант, вот таких вот дорог меньше. Это вторая технология, значит, кладки дорог. Если до этого вы видели, значит, мозаику, когда, значит, камешек к камешку был сложен, то строительство вот этой вот дороги и некоторых других, ну, вот построенных по ее принципу, значит, делалось следующим образом. Вот огромное количество вот этих вот круглых старых валунов, значит, складывалось вниз, делалась достаточно мощная подушка, потом меньше, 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 меньше. То есть валуны почему-то на этих дорогах имели округлую форму. Ну, не знаю, может, эта дорога просто древнее, или, может быть, ее строили другие люди. Но вот такая технология там тоже есть. Но ее меньше. Дальше. Вот, опять же, как это выглядит. Еще дальше. Посмотрите, какая кладка у дороги. То есть настолько все. По этой дороге никто не ездит. Эта дорога находится в таком месте, что, ну, если там раз в год, кроме меня, кто-то появится, вот, то это большое, наверное, счастье. Дальше. Ну, вот такие вот, скажем так, вещи тоже там присутствуют. Ну, как я уже говорил, я специально собрал достаточно большое количество фотографий современных дорог, чтобы показать, насколько их там много. Причем все эти дороги почему-то аккумулированы на очень небольшом промежутке. Это площадь где-то, ну, порядка, по таким вот прикидкам, где-то 300 квадратных километров, и почему-то только там, и больше нигде. Так, давайте перейдем к следующей папке. Эту закроем. Потому что, ну, по дорогам вроде бы как все ясно. Значит, Гамса. Значит, мне удалось, скажем так, получить некоторое количество архивных фотографий, значит, времен Второй мировой войны. Значит, их тут совсем немного, очень сложно, скажем так, подбирать что-то по тематике и, скажем так, находить что-то по теме. Ну вот, смотрите сами. Значит, идут люди непосредственно через перевал, идут по дороге. Дальше. Вот очень интересная фотография. Причем, значит, в этой фотографии есть два интересных момента. Ну, почему я пришел к выводу, что немцы абсолютно никакого участия в строительстве ни дорог, ни пещер, ни мостов, ни вообще чего-то вот, не принимали. Почему? Потому что, посмотрите, на опоры моста, это старый мост через реку Западный Лис. Он существует, на него можно посмотреть и так далее. Ну, остались, конечно, только опоры. И посмотрите, фотография 1943 года. И посмотрите, как они переходят. То есть обыкновенный настил, непонятно из чего. Да, еще очень интересный момент, с которым я столкнулся и на который я пока не могу найти ответа.
Ну, все мы прекрасно знаем, что первые годы войны отличались дикими заморозками, что, собственно, как бы не позволило немцам быть достаточно активными, и что останавливало многие их действия. Посмотрите на них и посмотрите на месяц. Причем у меня очень много фотографий, где немцы, а это эдельвейсы, вот, это, собственно, элита горных стрелков, значит, они вот в такой вот легкой одежде. Они как на прогулке. Причем я говорю, таких фотографий очень много. Меня вот это вот удивило, потому что, значит, может быть была оттепель. Да, река находится недалеко от моря, Гольфстрим, там все дела, залив не замерзает, сопки еще снегом не покрылись. Но вот так вот постоять 5 минут, даже, скажем так, в начале июня, у них не было бы такого бодрого вида. Вот. Дальше поехали. Вот, кстати, еще один мост. Значит, тоже, смотрите, мы видим деревянный настил вот, и капитальные опоры через реки. Фотография также 43-го года. Дальше. Вот они уже передвигаются по дороге. Это фотография наступления, значит, войск на перевале моста Тунтари. Вот они себе идут по этой дороге, собственно, как бы, и не спеша. И опять же, посмотрите, как они одеты, тепло, хорошо. Дальше. Вот, а вот та самая карта. Если можно ее чуть-чуть приблизить. Вот та самая карта, которая находится в Печенском монастыре. Вот. И чуть-чуть на Кольский полуостров. Ну, назад. Нет, назад. Еще вниз. Вниз двигайте, да. Нет, вниз опускайте. Опускайте. Вот. Вот видите, где аппендицит, там вот такая черная точка. Наведите туда, еще нужно будет чуть увеличить ее. И вот туда, да. Нет, наоборот, в другую сторону. Ну вот посмотрите, то, о чем я вам говорил. Это та самая старая Луастарская дорога. Значит, почему-то на месте, ну не почему-то, а понятно почему, потому что карта старая, на месте Мурманска, вот где надпись НИА, это там вот около буквы М должен находиться город Мурманск, вот, чуть-чуть пониже. Вот. Но выше есть странное, скажем так, поселение, о котором тоже неизвестно ничего. Опять же, по официальным источникам, до войны значит, в устье Западной Лиции существовала колония, вот, абсолютно небольшая колония, там человек 50, ну максимум 100 жил, которых, значит, в 30, по разным данным, 36-39 год спешно оттуда переселили, и еще существовала одна колония, причем она очень интересная, значит, это, ну, уже при в Советском Союзе эта колония называлась совхоз «Коммунар». Они находились, значит, в губе Вечаны и всю войну, вплоть до 1954 года, благополучно просуществовали, практически не зная о войне. А вот, в 1954 году их нашли и переселили в Карелию. То есть, в Карелию. Вот, то есть по официальным данным, вот в том непосредственном месте на северо-западе Кольского полуострова не должно быть ничего. Даже если там были какие-то рыбацкие поселения небольшие, они должны были находиться по побережью, потому что море, еда и так далее. Зачем непосредственно им находиться было в глубине Кольского полуострова? Это достаточно далеко от моря и труднодоступно. Я вот пока не могу сказать. Да, помимо дорог, огромное количество развалин, фундаментов и так далее. Причем, значит, я уже последние 5 лет начал возить с собой, скажем так, специалистов там, в строительстве, в геологии, в горных делах. И, в общем, вот на последней нашей экспедиции инженер-строитель говорит, ну это же поселки. Это поселки, это города, это вот что-то такое, где кипела жизнь и так далее. Вот. Дальше давайте, по-моему, здесь все. Вот, пожалуйста, значит, вот та дорога, где я показывал этот мост с надписью «Виктория». Вот что-то они тут, я не знаю, доделывают, едут. И посмотрите, опять же, тепло, хорошо. Вот как это объяснить, я не знаю. Дальше.
Вот они делают вот то, что мне удалось, скажем так, раскопать, причем в немецких архивах. Это вот они делают что-то типа, может быть, мостик там через ручей, ручьев там очень много и так далее. Причем, что самое интересное, что все ручьи, все водоемы старательно, скажем так, сделаны дренажные канавы и так далее и тому подобное. Дальше. Ну вот вторая фотография. Ну смотрите, лежит снег, а они тут вот им. Да, кстати, ходил миф о том, что да, вот эти дороги строились там с помощью военнопленных и так далее и тому подобное. Я не представляю как. Во-первых, насколько я знаю хронологии тех событий, военнопленных там было достаточно мало. Вот, и я не думаю, что немцы обладали огромным количеством финансов, чтобы, во-первых, их содержать и построить вот такое. Может быть, что-то, да, там что-то, где-то, ремонт и так далее. Вот. Но никакой официальной информации о том, что именно в том районе и на тех местах боевых действий как бы, наши рьяно сдавались в плен, наоборот, скажем так, немцев они потрепали. Да, еще вот что значит, так, эту папку мы закрываем. Еще что странно, что у меня вызывает большое количество вопросов. Опять же, по официальной, скажем так, версии, значит, немцы непосредственно, им нужен был, ну, как говорят историки, им, значит, нужен был город Мурманск и Северный морской путь. Вот тут у меня возникают, скажем так, вопросы к тем людям, которые это придумали. Да, Мурманск им был нужен, но почему они начали захват Мурманска, ну, скажем так, через Китай, потому что западные лица, непосредственно устье Титовки и устье, ну, вернее, река Титовка, и там достаточно, ну, я даже не знаю на чем, если они только, скажем так, ну вот как говорил предыдущий, ну если только на летающих тарелках, это глупо, бессмысленно и ну, очень непрактично, потому что они могли перейти, скажем так, перейти границу у того же Верхнетуломска и дойти до Мурманска. То есть Мурманск их, вот судя по тому, что я там вижу, интересовал, скажем так, постольку-поскольку, либо как официальная версия. Вторая версия, Северный морской путь. Утверждающие это почему-то забывают о том, что Норвегия в 1940 году была немецкой, полностью немецкой. И о каком северном морском пути вообще может идти речь. Да, в Линнахамаре, это бывшая финская территория, значит, стоят вот эти знаменитые, значит, подземные коммуникации, там очень много, скажем так, артиллерийских расположений, причем есть вот эти вот чудо-пушки, которые, скажем, увлеченные исследователи называют посадочными площадками для летающих тарелок, и ничего подобного, это обычные противокорабельные, очень мощные противокорабельные, значит, заграждения, то есть это действительно, да, это круг из бетона, вот, с огроменной, значит, пушкой посередине, ну, пушек этих, естественно, нет, и таких непосредственно штук там много. Вот. Просто мифы, наверное, ходили из-за того, что большая часть их затоплена, и почему-то при откачке, значит, воды, вода возвращается обратно. Ну, тут я не специалист, я нашел пару сухих, тщательно их исследовал, у меня фильм по этому поводу есть. Ничего там фантастического абсолютно нет, никаких летающих. Да, ну, единственное, там один момент такой есть. Я там нашел кабель. Вот. Кабель, ну, он сечением, наверное, ну, как моя рука. Вот. Мне тут же стало интересно, от чего же его запитывали. Вот. Понятно, что этот кабель крутил эту пушку туда-сюда, но от чего питались? Ни одной электростанции, ничего там я не нашел. Давайте посмотрим на гансов моржей. Вот. Специально я сделал такую папочку. Ну вот посмотрите. Опять же, да, то есть, ребята, эсэсовцы, да, сразу скажу, что помимо эдельвейсов там, значит, присутствовали эсэсовцы, вот, и присутствовали Тоттенкопфы. Вот. Хотя, опять же, по официальной версии, их там никогда не было и быть не должно. То есть там стояла, значит, объединенная дивизия Норд, Норвегии там и так далее. Ну да, там про ну, то, что там были эсэсовцы и то, что там были Тоттенкопфы, об этом официальные источники умалчивают. Вот посмотрите, они в тужурках, как на параде, пытаются форсировать, значит, залив. Ну, я могу сказать, как человек, увлекающийся как бы, и морской, и речной рыбалкой, хана бы им наступила бы вот, ну, с полным, скажем так, обнаружением, даже не доходя до середины залива, потому что даже летом, когда выходишь в море, настолько холодно, что приходится одевать куртки. Ну, то есть, ну не вот так. Дальше. Вот, тоже они форсируют речку,
Вот. Ну тут вроде они в шинельках потеплее. Но опять же это вот эсэсовские товарищи. Вот. Май 40-го года. Дальше. А вот очень интересная фотография. Это начало весны. Они, как ни в чем не бывало, значит, переходят реку с достаточно бурным течением. Вот. Ну, просто, скажем так, для того, чтобы понять, что это такое, я предлагаю попробовать. Метров 10 и с каждого хватит. То есть это убитые напрочь ноги, судороги и так далее. Как вот они это делают и что происходило там, на самом деле, я не понял. Посмотрите, вот они идут себе и хоть бы... Вот. Ну, наверное, подбирали специально парней с крепким здоровьем, но как-то я очень сомневаюсь, потому что, опять же, из собственных исследований я не находил там никакой теплой одежды, максимум вот эти вот коцевейки и шинельки, которые не то что там от ветра, но немцы непосредственно занимали исключительно господствующие высоты. То есть это ветра, это холод, это даже летом, когда стоишь просто непосредственно не продувайки, ну долго находиться невозможно. А они там себя комфортно на протяжении 4 лет чувствовали. Дальше. Вот тоже вокруг зима, а мы тут вот как бы вот идем в тужурках, весело, непринужденно. Вот я говорю, я этого не понимаю. Может быть, кто-то мне объяснит. Дальше. Вот тоже решил Гансик посмотреть, что там в окружности, то есть это начало зимы, хотя, может быть, это уже или конец осени. Ну вот он вышел, смотрит в бинокль, ему не холодно. И дальше. Все, давайте перейдем к следующей папке. Почему, значит, версия непосредственно немцы и дороги у меня отпала сразу? Давайте Ганс и канатка. Значит, опять же, почему-то мало кто знает о том, что на Кольском полуострове первое, что сделали немцы, это построили самую большую на тот момент в мире канатную дорогу. Причем она, как инженерное сооружение, была настолько гениальной, что ей не страшно было ничего. То есть там менялись секции, если, допустим, наши бомбили, они тут же ее меняли, и она, в общем, всю войну не перестала функционировать. Вот так выглядела она непосредственно в те времена. Дальше. Так, значит, на Днепре, ну там, правда, разные тележки были, то есть для грузов и для людей. Дальше. Вот смотрите, да, логика, вот она дорога, одна из, на какой-нибудь опорник, и тут вот канат. Ну зачем? Для чего? И как это можно построить одновременно? Вот. И за какой срок? Дальше. Вот немцы меняют опоры, вот, как я и говорил, это все делалось достаточно быстро. Дальше. Это перевалочные пункты, их достаточно много, и много осталось. Да, что самое интересное, что делают непосредственно наше руководство после того, как война заканчивается? Первым делом. Они первым делом берут и сносят эту канатку. Вопрос, почему? Ее можно использовать. Мы отодвинули границу. Во времена войны граница была, значит, по реке Титовки. Все, что было за это, была уже финская территория. Вот. Непосредственно с Пицама, с Печенги, до устья Западной Лисы в Титовку, и там еще есть, которые на карте не обозначено, вот тебе транспортный путь. Тем более, что через некоторое время, значит, наше правительство, значит, решает использовать под основную базу подводных лодок, немецкую базу Норд. Кстати, также развея миф, не надо искать эту базу. На месте этой базы базируется, значит, наша знаменитая столица атомного флота Западная Лиса, и все непосредственно, вот, назовем это псевдонемецкие коммуникации, то, что, значит, они использовали, активно сейчас используют. Это губа Нерпича со всеми прилегающими территориями, Малая Лопатка, Большая Лопатка. В Малой Лопатке вообще у них подземный завод был, который тоже используется как, использовался раньше при Советском Союзе как ремзавод. Поехали дальше. Вот. Вот так это, собственно, значит, происходило. Садились ребята. У него была большая грузоперемещаемость, по-моему, то ли 60 тонн в сутки, то ли что-то, врать не буду, не помню. Что-то такое очень серьезное. Да. Все, 3 минуты, да? Давайте вернемся к папке. Последнюю папку я вам покажу. Там дальше, значит,
Ну, наверное, все. Наверное, все. Раз у меня 3 минуты, извините за мое как бы сумбурное выступление. Очень хочется много рассказать, очень много тем, потому что дороги, надеюсь, вы понимаете, это только очень маленькая часть того, что там есть на самом деле. Вот. Ну, спасибо за терпение и внимание. Господа, я хотел, во-первых, от всей души поблагодарить, а во-вторых, пожелать самых больших успехов в новых исследованиях. Спасибо.